Английский грант готов сделать все ради трансфера звезды Реала. Бразильский вингер мадридского Реала Родриго привлекает внимание Ливерпуля, сообщает Diario AS. По информации источника, английский грант готов сделать все ради подписания 24-летнего футболиста. В ближайшее время планируется установить официальные контакты между сторонами. Испанский грант оценивает своего игрока в сумму около 100 миллионов евро. Перед подписанием Родриго Ливерпуль намерен продать Луиса Диаса, хотя сам колумбиец не намерен менять клуб. Интерес сливочных к французскому защитнику красных Ибрахиму Конате в эту сделку точно входить не будет. МЮ по просьбе Амарима ведет переговоры с известным вратарем. Манчестер Юнайтед ведет переговоры с Астон Виллой по трансферу голкипера Эмилиано Мартинеса, сообщает Тукспортс. Юнайтед опережают в гонке за 32-летнего аргентинца другие заинтересованные клубы – Барселону, Галатасарай и команды из Саудовской Аравии. Такой трансфер – это личная просьба главного тренера МЮ Рубена Аморима. Португальский специалист – поклонник лидерских качеств Мартинеса. Он хочет видеть капитанов и лидеров в своей команде. Ранее сообщалось, что голкипер МЮ Андрео Нана пропустит турне команды по США из-за травмы, и поэтому наставник красных рассматривает подписание другого вратаря. Дорогие зрители, поставьте, пожалуйста, ваш лайк этому видео и подпишитесь на канал. Спасибо за то, что с нами. Арсенал готов пойти на радикальный шаг по Зинченко. Украинский защитник лондонского Арсенала Александр Зинченко вряд ли останется на следующий сезон в своем нынешнем клубе, сообщает Just Arsenal. По информации источника, в настоящее время 28-летний игрок, у которого остался еще год контракта с канонирами, не пользуется особым спросом на трансферном рынке. Этот факт вызывает беспокойство в лондонском клубе, поскольку на украинца в нем уже не рассчитывают. Если ситуация в ближайшее время не изменится, в Арсенале будут вынуждены рассмотреть вариант с досрочным разрывом контракта Зинченко по обоюдному согласию. Этот шаг позволит канонирам освободить место в команде и избавиться от игрока с высокой зарплатой. Напомним, ранее стало известно, что Зинченко получает в Лондоне 9 миллионов фунтов в год до вычета налогов. Легенда Реала официально покинул команду. Реал сообщил, что Лукас Васкес покидает команду. Церемония прощания с 34-летним испанцем состоится 17 июля в присутствии президента мадридского клуба Флорентино Переса. Футболист присоединился к Реалу в 2007 году в возрасте 16 лет. За первую команду дебютировал в сентябре 2015 года. С тех пор он провел за команду 402 матча в течение 10 сезонов. За это время он выиграл 23 трофея. На счету игрока 38 голов и 73 ассиста. Наполи отказался от попыток подписать форварда Ливерпуля. Наполи уведомил Ливерпуль, что клуб не будет возвращаться к переговорам по нападающему Дарвину Нуньесу, сообщил инсайдер Фабрицио Романо. По данным источника, итальянский клуб подпишет другого форварда – Лоренцо Лукку из Удинезе. Цену Нуньеса клуб считает слишком высокой. Ранее Наполи предлагал за игрока 50 плюс 5 миллионов евро, но стороны в итоге не договорились. Ожидается, что нападающий все же покинет красных летом. Им интересуются клубы из Саудовской Аравии. Реал предложил проводить клубный чемпионат мира раз в 2 года. Реал предложил FIFA проводить клубный чемпионат мира в обновленном формате каждые 2 года, сообщает The Guardian. Это произошло во время переговоров между FIFA, клубами и конфедерациями, которые проходили в Майами во время проведения турнира. По информации источника, Реал во время проведения клубного чемпионата мира 2025 года стал самым успешным клубом в коммерческом плане. Болельщики сливочных приобрели около 25% всех проданных билетов.
Мадридский клуб стремится максимально использовать свою глобальную популярность, ведь ему необходимо выплачивать заем в размере 1 миллиарда 200 миллионов евро, который был взят для реконструкции стадиона Сантьяго-Бернабеу. Утверждается, что ФИФА не планирует соглашаться на предложение Реала, поскольку президент Международной федерации футбола Джанни Инфантино признает, что это было бы слишком. В то же время обсуждение вопроса о возможном расширении турнира до 48 команд остается актуальным. Ливерпуль готов предложить 120 миллионов фунтов за голеадора из АПЛ. Ливерпуль вновь подтвердил намерение сделать рекордное предложение Ньюкаслу по трансферу нападающего Александра Исака, сообщает инсайдер Фабрицио Романо. Мерсисайдцы подготовили предложение в размере 120 миллионов, но сделают его только в том случае, если Ньюкасл изменит решение, что форвард не продается. Напомним, Исак выступает за Ньюкасл с августа 2022 года. Его контракт действует до 30 июня 2028. Портал Трансфермаркет оценивает его в 120 миллионов евро. Челси решил устроить массовую распродажу после клубного чемпионата мира. Английский Челси после победы на клубном чемпионате мира решил избавиться от футболистов, которые не входят в планы главного тренера Энцо Марески. По информации источника The Athletic, некоторые футболисты получат отдых после триумфа в США, другие будут заниматься по индивидуальной программе на клубной базе. Те игроки, которые не попали в состав первой команды на клубный чемпионат мира, уже давно тренируются отдельно. Защитники Ренату Вейга, Бен Чилуэлл, Аксель Дисаси, Алфи Гилкрист, полузащитник Лесли Угачукву, вингер Рахим Стерлинг, форварды Армандо Броя, Жоау Феликс и Кристофер Нкунку будут выставлены на трансфер. Стоит отметить, что Челси намерен отказаться от варианта с арендами и оформить полноценные трансферы этих игроков. Ливерпуль отклонил предложение Баварии по Диасу. Бавария сделала официальное предложение по трансферу вингера Ливерпуля Луиса Диаса, сообщает The Athletic. По данным источника, 28-летний колумбиец является приоритетной целью для немецкого клуба, и первое предложение поступило во вторник, 15 июля. Оно составило 67 миллионов 500 тысяч евро. Однако Ливерпуль сразу же его отклонил. Английский клуб оценивает Диаса минимум в 100 миллионов евро и не намерен отпускать игрока. В то же время сам Луис дал понять, что хочет покинуть клуб. Ливерпуль считает его важной частью состава на следующий сезон, и в дальнейшем об этом было сообщено и Баварии, и Барселоне, и другим заинтересованным клубам. Правый вингер Челси Нони Мадуэке подписал контракт с Арсеналом до июня 2030 года, сообщает инсайдер Фабрицио Романо. Официальное объявление о трансфере состоится в ближайшее время. Ранее сообщалось, что сумма сделки составит 52 миллиона фунтов. Мадуэке является воспитанником ПСВ, из которого перешел в Челси в январе 2023 за 35 миллионов евро. Довольно странный трансфер от Микеля Артеты, учитывая, что на правом фланге атаки канониров играет Сака, однако коучу лондонцев, видимо, виднее. Манчестер Сити объявил о новом тренере бывший игрок Арсенала и Манчестер Сити Коло Туре. Вошел в тренерский штаб Пепа Гвардиолы. Манчестер Сити объявил о назначении 44-летнего специалиста ассистентом главного тренера. Он занимал эту должность во время выступления команды на клубном чемпионате мира этим летом. Напомним, Коло выступал за Манчестер Сити с 2009 по 2013 год. С 2024 года он работал помощником главного тренера Манчестер Сити Ю-18. До этого Коло возглавлял основную команду Вигана. Также работал в тренерском штабе национальной сборной Кот-д'Ивуара, а позднее был частью команды в Селтике и Лестере. Дорогие зрители, поставьте, пожалуйста, ваш лайк этому видео и подпишитесь на канал.
Спасибо за то, что с нами.